spots. Are you handicapped? No. Well, what makes you so special that you can park in a handicap spot? Record me, I'll break your fucking phone. You're on. Why? What makes you so special? You back the fuck up, What? me. Back the fuck up. What makes Back you the so fuck up to special? my car. What makes you so special Back the fuck that up you to can my park car. in a handicap Back the fuck spot? up to my car. What makes Back you the so fuck- special? Fuck you! Oj! Putain ta! You see me behind? Excuse me? Gangsta, yeah? Fucking cunt! Oh! What the fuck? What the fuck is wrong with you? Это пиздец. Без номеров. Так, это вот их колесо отлетело. Так, вот ухо отвалилось. Ну вот такой у нас. I hope you die tomorrow, by the way. Oh, yeah, nice, nice. You got it. You keep driving, honey. Go!
Азов, надо уже ехать после работы, надо сейчас сказать. Козел. Да это баба, сука, блядь. Он нахуй, блядь. Пизда, блядь, приехали, сука. Ну что, не слышно, блядь? И за творожком побежала. Не аварийчик, ничего. О. Бросил машину посреди дороги. Красиво. Не аварийки, ничего. И ушла за творожком. Вон она, в розовом. Помешать. Ты свои здоровые. Вот такой вот. Смотрите, как это все происходит. Она поставила. Смотри, пошла, пикает, закрывает, открывает. Вообще картина. Открывает машину и садится спокойно в машинку со своим творожком. Просто представляете, оставить тачку посреди дороги и пойти за творогом в ларек. Ну то и даже не спешит, смотри, двери открыты, у него там вообще. Хоть на сигналку поставила бы. Он на сигналку, на аварийку. Ну он как на парковке прям себя чувствует, по ходу дела. Смотри. Он даже не собирается заводить, а ну пока пришли в него Картина. пока ключ ставит, зажигание. Ну, еврейка. Ну, и спокойненько. О, моя поехал И подальше. поехала. Она Там правила дорожного движения не знает. Смотри. на зеленый горит уже, блядь. Ну, Буксом трогает. Бля! Дура, что ли?